Добрый день! Вы находитесь на канале магазина на дровах.ру. Меня зовут Григорий. Перед нами находится печь-камин Бавария-12. Снимаем обзорное видео. Бавария-12 это дровяная отопительная печь-камин, рассчитанная на отапливаемый объем до 240 метров кубических. На лицевой стороне печи камина дверка с большим термостойким стеклом, ручка на дверке с правой стороны, петли с левой стороны. Снизу в дверке регулятор подачи воздуха в топку печи камина. Сверху ручка регулировки подачи воздуха на систему чистое стекло. Ручка топочной дверки имеет крючок для поджатия и фиксации дверки в закрытом положении. С обратной стороны топочная дверка по периметру имеет негорючий уплотнитель для более плотного примыкания дверки к корпусу печи камина. При открывании топочной дверки появляется доступ к выдвижному зольному ящику. Топка печи камина футирована вермикулитовыми плитами, на дне топки чугунная колосниковая решетка. На задней стенке топки отверстие для подачи воздуха в верхнюю часть топки. Сверху отбойник пламени из вермикулитовой плиты. Топка печи камина сверху, с боков и сзади закрыта конвектором. Сверху в конвекторе вырезы для выхода нагретого воздуха. Патрубок для подключения дымохода также находится сверху. Диаметр дымохода, подключаемого к печи, 150 мм. На задней стенке печи в конвекторе мы также видим отверстие для выхода нагретого воздуха. Снизу под топкой находится патрубок для подключения воздуховода, благодаря чему можно организовать забор воздуха для горения топлива с улицы. Печь-камин Бавария-12 топится сухими дровами, максимальная длина дров 50 см. Получить более подробную информацию о печи-камине Бавария-12, приобрести такую печь-камин и все комплектующие для ее установки, а также заказать саму установку можно на сайте на дровах.ру. Ссылка на сайт и телефон магазина будут в описании к видео.